Специалисты Железногорского спутникостроительного предприятия совместно с Петербургским физико-техническим институтом имени Иоффе создали солнечные батареи нового типа с повышенными удельными характеристиками. Их разработка, продолжавшаяся на протяжении 3 лет, велась в 2 направлениях. Одно из них – применение линзовых концентраторов солнечного цвета, которые помещаются поверх фотоэлементов. За счет размещения на солнечной батарее этих специальных линз в 8 раз повышается концентрация светового потока. Таким образом, появляется возможность уменьшить количество фотоэлементов арсенида галлия, которые составляют основную часть стоимости всех солнечных батарей. Например, на Экспресс АМ5 или АМ6 солнечная батарея стоит порядка 15 миллионов долларов. При концентрации 8 надо фотопреобразователь, соответственно, 8 раз меньше. Я думаю, что солнечная батарея будет раз в 5 стоить меньше. Это большое конкурентное преимущество, и все направлено именно на это. Второй тип солнечной батареи, разработанный железногорскими спутникостроителями, связан с применением в их конструкции гибкой подложки. Здесь используются фотоэлементы из более дешевого аморфного кремния. Они хоть и не такие эффективные, как арсенид галлия, но очень дешевые и легкие. И если их поместить поверх тонкой пленки, то несмотря на увеличенную площадь солнечной батареи, ее вес существенно уменьшится. Таким образом, решаются сразу 2 задачи, одинаково важные в космической отрасли – экономия веса и снижение затрат. Оба типа новых солнечных батарей успешно прошли проверки электрических характеристик и контрольное раскрытие. Чтобы провести в условиях земного притяжения раскрытие необычной конструкции крыла на гибкой подложке, решетневцы специально создали подходящую систему обезвешивания. Эта система имитирует невесомость космического пространства, в котором предстоит работать батареям. Здесь особенностью является большое количество раскрываемых элементов. В обычной солнечной батарее их там 3, 4, 5, максимум там может быть 7. То здесь у нас их 44 створки, плюс от каждой панели крышка основания, плюс каждое звено штанги. Итого получается около 50 элементов раскрытия, которые надо обезвесить, каждый на своей вывеске. Обе разработки новых солнечных батарей конструкторы мечтают испытать в составе космических аппаратов на орбите, ведь летные испытания дают самый верный результат. Проведенная решетневцами работа, выполненная по заказу Роскосмоса, имеет значение отраслевого масштаба, ведь применять новые солнечные батареи планируется на спутниках не только производства ИСС, но и любых других отечественных предприятий.